интересно, да, что такое происходит. Да, женщина, все нормально, дом сильно. Его сейчас залупились очень надолго. Пойдем дальше. Там еще улица есть. Ага. Какие веселые ребята. Да, я все записываю. Ящик? Они просто жгут ящик. По-моему, они просто весело проводят время, когда песни поют. Ну да. Индийская народная песня про ящик, который они жгут. Вот и все. Слушай, мы вам забрались не в тот район. Да? Да, что-то мне сыкотно. Давай-ка вернемся обратно.